А в момент выполнения зарядки для глаз и отдыха от занятия я обнаружила такое насекомое. Это мокрица, по-моему. Мне очень часто доводилось встречать такие небольшие кучки земли на газоне, и мне было интересно, кем же они оставлены. Но оказалось, что вот это насекомое делает, такую работу проделывает. И я заметила насекомое, немножечко потревожила его, расковыряла немного это его жилище, и теперь вот оно вылезло. И мало того, что вылезло, оно теперь атакует мой коврик. Вот так. Ну и тут много чего можно почерпнуть. Во-первых, вот потревоженное маленькое насекомое бесстрашно атакует. Это во-первых. Во-вторых, такой микромир, который, если мы не видим его, не значит, что его нет. На уровне травы, когда находишься, все это видишь. Снялся жуткий ветер, и я вот в таком виде иду домой. Солнце светит, но ветер, конечно, всепобеждающий. Вот как все обстоит. Ну и то я хорошо провела время в занятиях китайским и общении с родной семьей. Вот вам, пожалуйста, китайская сильная женщина. Приятный сюрприз. Вернулась к себе в квартиру, миновав 17 этажей пешком. Здесь тепло и уютно, солнышко светит. Такой контраст после ветреной уличной погоды. Так, вот как шумит тут ветер. Ух! Ничего себе, меня чуть не снесло. Вот так вот. Вот тебе и ветреный янзяо. Кстати, в очередной раз на практике себе доказываю, что чем меньше двигаешься, тем меньше хочется. Вот как-то залежалась я немножко там в занятиях, в писанине своей. И встала какая-то слабость, сонливость. В общем, пока домой поднялась, 17 этажей. И такой прилив силы, бодрости. Так что рекомендую.